Немножко грустное начало, я не буду читать Есенина, совсем грустное, честно говоря. Начну с другого. Весенний вечер, синий час, но как же не любить мне вас, как не любить мне вас, цветы? Я с вами выпил бы на ты, шумили в кое резида, с моей душой стряслась беда, с душой моей стряслась беда, шуми легкой березида. Ах, колокольчик, твой ли пыл мне в душу песней позвонил и рассказал, что васильки очей любимых далеки. Не пой, не пой мне, пощади. И так огонь горит в груди. Она пришла, как рифни, вновь неразлучимая любовь. Цветы мои, не всякий мог узнать, что сердцем я продрог. Не всякий этот холод в нем мог растопить своим огнем. Не всякий длани, кто простер, поймать сумеет долю злую. Как бабочка, я на костер лечу и огненность целую. Я не люблю цветы с кустов, не называю их цветами. Хоть прикасаясь к ним устами, но не найду к ним нежных слов. Я только тот люблю цветок, который врос корнями в землю. Его люблю я и приемлю, как северный наш василек. Я на рябине есть цветы, цветы предшественники ягод. Они на землю градом лягут, багрец сверкая с высоты. Они не те, что на земле, цветы рябин. Другое дело, они как жизнь, как наше тело, делимое в предвечной мгле. Любовь моя, прости, прости. Ничто не обошел я мимо, но мне милей на пути, что для меня неповторимо, неповторимы ты и я. Помрем, за нас придут другие. Но это все же не такие, уж я не твой, ты не моя. Цветы, скажите мне прощай, головками кивая низко, что не увидеть больше близко ее лицо, любимый край. Ну что ж, пускай не увидать, я поражен другим цветением, и потому словесным пением земную буду славить гладь. А люди, люди разве не цветы? О, милая, почувствуй ты, здесь не пустынные слова, как стебли, тулово качая, а это разве голова? Тебе не роза золотая? Цветы людей
і в сон істить, умію ползать і ходить. І потому що я постиг, що мир мне не монашья схима, я ласково влагаю в стих, що все на світі повторимо. И потому, что я пою, пою и вовсе не впустую. Я, милой, голову мою отдам.